Добрый день! Всех хочу поздравить с наступившим 2025 годом. Хочу пожелать вам здоровья, хорошего настроения, хорошего самочувствия, финансового благополучия и чтобы вас окружали добрые, хорошие люди. Хотела вам сегодня снять обзор на новую новогоднюю вышивку. Очень хотелось мне этой зимой вышить что-то новогоднее. И я нашла такую малютку от Жар-Птицы. Называется "У камина". Она маленькая, 11 на 11. Здесь даже схема напечатана на лицевой стороне, то есть даже отдельной схемы нету. Такая черно-белая схема. На самом деле здесь достаточно много всяких элементов. Есть и бленд, и французский узелок. Мне очень понравилась эта картинка. Она такая маленькая, уютная, такая теплая. Смотришь на нее, у меня прям новогоднее настроение поднимается, когда я ее вижу. Не знаю, как у нас погода вообще совсем не зимняя. У нас дождь, снега, можно сказать, нет, только лед. Вот это вот прям навевает какое-то такое чудесное зимнее волшебное настроение. Так, это канва, ниточки. Канва такого цвета, бежевого молочного. Она не кипельно-белая. Мягкая. Я уже примерила на мой станок вышивальный, подойдет. Очень надеялась, что размера канвы хватит. И вот такие ниточки. Тоже яркие. Надеюсь, будут хорошие. Надеюсь, что рваться не будут. Они коротенькие, правда. Надо будет часто менять. Ну и, в принципе, конечно, сама работа небольшая. Но ниточки очень коротенькие. Ну, ладно. Вот такие цвета. Хочу в ближайшие дни начать все вышивать и буду вам снимать кусочки самого процесса. Что, может быть, тоже кому-то она понравится, тоже кто-то захочет такую малютку вышить новогоднюю.